Я шел на ощупь. В этой части зала, удаленной от нашего единственного источника света, который остался у Мелиссы, было почти совершенно темно. Свет, хорошо заметный с каменной тумбы, был отсюда совсем не виден. Ориентиром мне служил только подсвеченный трон, на котором по-прежнему стояла Мелисса, и одна из каменных тумб между нами. Стараясь не сбиться с этой линии, я добрался до противоположной стены и стал двигаться вдоль нее влево, туда, где я видел свет. Держась за стену, я делал шаг за шагом в надежде добраться до таинственного источника. Но темнота оставалась все такой же непроглядной. Уже почти отчаявшись что-либо найти, я неожиданно увидел прямо перед собой чуть заметный проем в стене, уходящий под наклоном куда-то вниз. Именно оттуда и проникало слабое сияние. Недолго раздумывая, я стал протискиваться в узкую горизонтальную трещину. Она оказалась довольно глубокой, но мои старания в конце концов увенчались успехом. Прямо из трещины я скатился на широкую балюстраду, располагавшуюся почти у самого потолка еще более грандиозного зала, чем тот, в котором оказались мы с Мелиссой. Снизу до меня доносились звуки, которые я принял сначала за гудение высоковольтных проводов. Звуки эти то приближались, то удалялись. Падая, я наделал много шума, и теперь, стараясь соблюдать тишину, медленно подполз к краю балюстрады и осторожно высунул голову. Моим глазам предстала картина, достойная кисти самого безумного сюрреалиста. Зал в своем сечении имел форму правильного эллипса. Там, где должен был находиться пол, зияла бездонная пустота. Примерно в точках фокуса этого эллипса разворачивались бесконечным множеством гигантских полупрозрачных лепестков, два радужных сияния шарообразной формы. По поверхности лепестков скользили слегка туманные, но вполне узнаваемые объемные изображения незнакомых живых существ. Насекомых, растений, животных, людей, всевозможных предметов. Их сменяли пейзажи удивительных по красоте планет и сверкающих миллиардами звезд галактик. Изображения быстро менялись, перехлестываясь и наплывая, друг на друга создавали невероятные сюрреалистические картины. Иногда один из лепестков вырывался из общей массы длинным языком и, коснувшись стен зала, оставлял на них отпечаток того, что только что промелькнуло на нем. Отпечаток этот некоторое время продолжал жить собственной жизнью, уже отличной от того, что происходило на самом лепестке, и затем постепенно тускнел и исчезал совсем. Стены зала представляли собой ровную поверхность. Местами без видимого порядка по ним сверху вниз тянулись различной толщины шероховатые наплывы, чем-то напоминавшие стволы деревьев или полуколонны. Для чего предназначался этот странный зал, я мог только гадать. В голову приходили самые банальные ассоциации: лаборатория, информационный центр, музей, кинотеатр. Но ни одна из них, пожалуй, нисколько не соответствовала реальному назначению этого места. Во всяком случае, никаких работников, посетителей или зрителей, кроме меня, здесь не было. Это обстоятельство меня настолько успокоило, что я почувствовал себя даже вполне уютно, несмотря на то, что знал, что нахожусь в глубоком подземелье. Высунувшись еще дальше за край балюстрады, я попытался разглядеть, что находится в глубине зала подо мной. Там прилепился к стене длинный волнообразный балкон. По его краю тянулась невысокая ажурная решетка с поручнями.
А в стене я заметил несколько проемов, плотно закрытых узкими и очень высокими резными дверями. Видимо, кто-то все-таки здесь бывал. Сюда непременно стоило заглянуть позже, а сейчас надо было возвращаться к Мелиссе. Она, скорее всего, уже начала волноваться из-за моего долгого отсутствия. Выхода наружу отсюда все равно не было. По крайней мере, если он и был за этими узкими дверями на балконе, то добраться туда с балюстрады, на которой я оказался, было невозможно, не имея даже элементарной веревки. Я поднялся на ноги и направился к трещине в стене, через которую сюда попал. Обратный путь оказался несколько сложнее. Теперь мне приходилось протискиваться вверх. Наконец, выбравшись обратно в зал пирамиду, я направился прямиком к Мелиссе, по-прежнему колдовавшей вокруг трона. «Что там светится?» — спросила Мелисса, когда я подошел к ней. Я рассказал ей о том, что увидел. «О, это просто невероятно!» — воскликнула она. Подобное описание встречалось мне в одной старинной рукописи. Тот же зал в форме эллипса и два сверкающих шара в центре. Мне запомнилась одна фраза, показавшаяся тогда загадочной и непонятной. Там говорилось, кажется, так: «7 врат ведут туда, где равен Богу ты». И дальше, движение сфер познав, там мысль творит миры. Я всегда считала, что это просто красивая поэтическая аллегория, где ворота — это науки, а мысль, создающая миры, — это творческое начало человека. Но мне был не совсем понятен смысл еще одного выражения из той же рукописи: «Познай себя, и станет вновь покорна мысль, творящая миры». Не может ли это означать, что когда-то человек уже обладал способностью творить миры силой своей мысли? Теперь это выражение кажется мне более понятным. Как ты считаешь, если мысль, творящая миры, станет вновь покорна человеку, не означает ли это, что тогда человек, создав эти миры, будет знать о них все? Как инженер знает все о созданной им машине. Пожалуй, это звучит слишком невероятно. Но мы обязательно должны сюда вернуться и попытаться в этом разобраться. Мелисса перевела дух и продолжала. Мне удалось обнаружить устройство, которое приводит в движение подъемник шахты. Управление происходит, видимо, дистанционно, и навряд ли нам удастся найти, откуда. Тут у меня в памяти всплыл ящик, о который споткнулся, спрыгивая с каменного куба в центре зала. «Я, кажется, знаю, где находится пульт управления», — сказал я. Мелисса удивленно вскинула глаза, ожидая продолжения. Когда я обследовал зал, то наткнулся на какой-то предмет, похожий на компьютер. Он лежит на одной из каменных тумб в центре зала, — объяснил я. «Я должна на него взглянуть», — заинтересовалась Мелисса. Забрав фонарик, мы направились к обнаруженной мной тумбе. Я помог Мелиссе забраться на нее и сам тоже влез наверх. Немного поколдовав с ящиком, Мелисса обернулась ко мне и сказала: «Да, это действительно блок управления, и у тебя есть к нему ключ». Я вопросительно посмотрел на Мелиссу, так как знал, что никакого ключа у меня нет. «Вернее, не ключ», — пояснила она, «а то, что поможет нам воспользоваться этим прибором. То, чем мы все это время освещали себе дорогу, на самом деле очень мощный компьютер. Или, если сказать точнее, терминал, подключенный к вычислительному центру. Он называется Сварог, в честь древнего божества, некогда почитаемого в нашем мире. С его помощью можно сделать почти все, что угодно. Каждый экземпляр изготавливается индивидуально и стоит целое состояние. Потому-то мне
И показалось очень странным, что он вдруг оказался у тебя в кармане. «Да?» — удивился я. «Но я не имею ни малейшего представления, как им пользоваться. Разве что, как до сих пор, в качестве фонарика». «К счастью, почти ничего уметь и не нужно», — объяснила Мелисса. «Этот прибор сам знает, что ты от него хочешь. Надо только привыкнуть воспринимать его определенным образом. Ну, как если бы у тебя был невидимый советчик, которого ты можешь спросить о чем угодно, и он тут же найдет самый лучший вариант ответа на твой вопрос. При этом он анализирует все данные, доступные по этой теме, в информационных сферах всех известных нам миров, и ошибка при этом почти сводится к нулю. Это идеальный инструмент. Но, на мой взгляд, у него есть один очень существенный недостаток. Мелисса улыбнулась, он работает только на своего хозяина. Для всех остальных это совершенно бесполезная вещь. Я думаю, что мне, например, даже и в качестве фонарика не удалось бы его использовать. Я задумался. Если в моих руках вдруг оказалось такое чудо, почти волшебная палочка, то теперь нам ничто не мешает точно узнать, как выбраться из этих пещер. Конечно, я пока еще не умею этой палочкой пользоваться, и неизвестно, как быстро мне удастся этому научиться, но все же начать стоит немедленно. Для начала неплохо было бы узнать, как работает пульт управления подъемником. «Что я должен делать?» — поднял я вопросительный взгляд на Мелиссу. «У меня никогда не было сварога, но некоторое представление о том, как им пользоваться, есть. Постарайся четко сформулировать, что именно тебе надо узнать. После этого представь себе кого-нибудь, кому ты полностью доверяешь. Если такого человека нет, то его можно просто придумать. Задай свой вопрос этому воображаемому собеседнику. Главное, ты должен быть абсолютно уверен, что тот, кого ты спрашиваешь, знает ответ на вопрос и с удовольствием поделится с тобой этой информацией, как если бы он был твоим лучшим другом. «Ну, это вроде бы нетрудно», — согласился я. «Сейчас попробую. Можно спросить, например, так. Что это за прибор рядом с нами?» «Пожалуй, сгодится для первого раза». Я представил себе моего друга детства Алекса, который всегда помогал мне в трудных ситуациях, и каким-то непостижимым образом, как я успел убедиться за годы нашей дружбы, всегда знал ответы на мои вопросы. Кандидатура Алекса подходила для этого эксперимента как нельзя лучше. Дисплей фонарика погас, и на нем появились какие-то значки. Я взглянул на них и понял, что они настолько же непонятны для меня, как и те, что я видел на провалившемся под землю камне. Я показал это Мелиссе, и она легко прочитала сообщение «Коммутатор перемещений». «Между прочим, — заметила Мелисса, — сварог может отвечать и голосом. Наверное, тогда ты смог бы его понимать». Я представил себе, что спрашиваю Алекса, как выбраться из этого лабиринта. И он, по обыкновению добродушно улыбаясь, начинает мне объяснять, что для этого надо сделать. Я скосил глаза на дисплей сварога и напряг слух на случай, если ответ будет слишком тихим. Но на этот раз не произошло совершенно ничего. Премудрый аппарат не подавал никаких признаков жизни. Я даже потряс его, надеясь, что в нем просто отошел какой-нибудь контакт или батарейка, но куда уж там. Наверное, никаких контактов в нем и вовсе не было. Мелисса взглянула на меня со странным выражением лица. Наверное, я выглядел как неандерталец, нашедший радиоприемник, в котором вдруг пристала играть музыка. Видимо, придется отвыкать от старой привычки, приводить в рабочее состояние электроприборы с помощью встряхиваний и похлопываний по задней стенке. Здесь другие технологии, и если прибор вдруг перестает работать, то,
Вероятно, не потому, что в нем отошел какой-нибудь контакт, а по какой-то более веской причине. Возможно, у него просто плохое настроение. Во всяком случае, в этот раз нам больше никакой информации от Сварога получить не удалось. Видимо, он счел, что сообщил нам вполне достаточно. Коммутатор перемещения, лежавший перед нами, откликнулся голубоватым свечением, и на его поверхности проявились какие-то знаки, по-прежнему совершенно мне непонятные. Мелисса быстро сориентировалась и, прикоснувшись к нескольким из них, сообщила мне, что ей удалось запустить механизм подъемника, и теперь мы сможем подняться наверх. Мы вернулись к трону и встали на расположенную за ним невысокую платформу. Она тут же плавно тронулась с места и стала перемещаться вверх по тоннелю. Поддерживало ее какое-то упругое поле, как если бы магниты были направлены друг к другу одинаковыми полюсами. Между краями платформы и тоннелем оставался узкий просвет, и было слышно, как воздух, сдавливаемый этим импровизированным поршнем, с шипением вырывается через него наружу. Это обстоятельство навело меня на мысль, что противоположный конец тоннеля должен быть довольно плотно закрыт. Хорошо, если там в конце окажется свободное пространство, достаточное для 2 человек. Если же это очередная ловушка, то наше путешествие может закончиться совсем не так, как нам бы этого хотелось. Взглянув на радостное, полное надежд лицо Мелиссы, я и в этот раз не стал высказывать вслух своих опасений, тем более что отказаться от этой поездки вверх по тоннелю все равно было уже невозможно.